с вами Алевтина. Я рада приветствовать вас на канале о рукоделии и не только. Сегодня у меня все еще 12 августа. Вот как я закончила видео, так, собственно, и начинаю. В тот раз я вам показала свой ажурный палантин, который я решила начать вязать по плану. Я еще не приступала к вязанию, то есть я просто вот нажала стоп, а потом запись. И сейчас я буду, собственно, приступать и вам попозже покажу продвижение. Ну, пойду начинать. А потом приехал Влад, и нас внезапно пригласили на природу с палатками. Мы собрались буквально за 20 минут и поехали. Такси вызывали? А-а. Вы с ребенком или нет? Это кресло не брал детское. Вот. Если что, знаете, приложение можно указать детское кресло. Всем ку-ку! Я наконец-таки дома, и у меня для вас радостная новость. Я с собой брала вязание на природу, но я на природе сама не вязала, зато прекрасно повязала в электричке. Я закончила палантин, завершила, петельки закрыла, все готово. К сожалению, на себе показать не могу, честно, очень устала, поэтому не буду вам показывать свой уставший вид. Вот он платок, вот как это все выглядит. Будет очень красиво выглядеть, когда отпарится. Прям красота полнейшая. Мне очень нравится, что получилось. И сейчас у меня есть... Тестируешь? Отлично. У меня есть немного времени, чтобы еще повязать, и я это очень хочу сделать, но не знаю, все-таки приступлю или нет, потому что я очень устала. Сейчас занимаюсь домашними делами, и вот подумала о том, что вот надо вам показать палантин, который у меня получился. Мне весь процесс очень понравился, я всем довольна. И у меня уже получается 3 палантина, которые я должна постирать, отпарить. Но когда я этим займусь, я пока не знаю, девочки, потому что сейчас 5 дней я буду работать. Нужно помочь моему молодому человеку. И, в общем, он попросил выйти. Как я все буду успевать, я пока не в курсе. Посмотрим, как что получится. И, кстати, сегодня воскресенье. Я вам в прошлом видео рассказывала о своих недельных планах. И давайте посмотрим, все-таки получилось у меня что-то сделать за это время или нет. Так, я села к вам поближе, взяла блокнот. Надо будет написать мне цели на следующую неделю.
Как я и сказала, я не знаю, буду я что-то успевать или нет, потому что я буду работать с 8 до 12 и с 4 до 8 5 дней подряд. Посмотрим, чего как получится, но давайте сейчас пройдемся по тому плану, который я себе выставила на эту неделю. И я выставляла его, по-моему, в среду. И вот за эти дни я, представляете, что-то доуспела. Например, вышивка японки я выполнила норму 1400 крестиков в неделю. Один старт у меня был, но это уже было до того, как я делала планы. Вязание не менее 2 часов в день. Я немножко изменила тут запись. 14 часов в неделю, получается, это платки. Не менее 2 котов в неделю. До этого я не добралась. Но вязание 14 часов в неделю, как вы понимаете, я тоже не сделала. Но ничего страшного. Так, перенабор. Один лист в хаеде я сделала. 10 квадратов в, так скажем, других процессов не в хаеде я не выполнила. Монтаж старта у меня был, монтаж влога тоже был. В случае готовых работ фото плюс пост. Сами понимаете, для того, чтобы вот этот платочек выставить в Инстаграм, мне нужно будет постирать, отпарить, растянуть все, сделать очень красиво. Сам этот процесс фотографирования, подготовки изделий к хорошему презентабельному виду тоже требует времени, и, конечно, я уже за сегодня сделать это не смогу. Поэтому я не поставила никакую галочку, но очень рада, что наконец-таки завершился данный палантин. Мне очень нравится результат, повторюсь, выглядит очень здорово. Давайте я вам, наверное, расскажу, какой следующий проект я возьму. У меня вот осталась пряжа для серии двухцветных платков. Я пока думаю эту серию закончить так, как я вязала, а потом уже пробовать делать данные платки с каким-нибудь узором. Ну и как вы поняли, я буду вязать двухцветный платок. Черный цвет у меня есть, а вот второй какой цвет будет, я сейчас вам покажу. А второй цвет моточка будет вот таким, да, тоже розовый. Он очень такой интересный. Сама эта пряжа, вот, сама серия этой пряжи, она выглядит живую вообще просто невероятно, она как будто светится изнутри. Если смотреть напрямую на ниточку отдельно, она светло-светло-розовая, но когда ты смотришь вглубь, видно вот эту вот игру света и такой хороший нежный розовый оттенок. В общем, вот такой будет двухцветный платок я вязать. Надеюсь, что я все-таки сегодня немного повяжу. Правда, очень устала. У нас получилась эта спонтанная поездка на природу, но я вообще не выспалась. Но зато мы здорово провели время, где-то до 5 утра болтали, поспали, наверное, 4 часа и еще успели покататься, погулять, пообщаться и уже приехали домой. И когда я приехала, я вспомнила о том, что у меня есть кое-какие домашние дела, которые я должна сделать. Вот, собственно, я сейчас этим всем занимаюсь, но где-то, наверное, через минут 40 у меня появится часик для того, чтобы уделить себе любимое время. И вот, собственно, я хочу заняться данным процессом. Ну что ж, это пока все. Надеюсь, что мы с вами увидимся в следующем кусочке видео. Надеюсь, покажу что-то интересное. Ну а сейчас, девочки, правда, очень устала. Пойду заниматься дальше. Надеюсь, освобожусь пораньше. Всем куку, сегодня у меня 18 число.
Я вот только вчера смогла взять в руки вязание. Я не вышивала, ничего не делала, честно. Я не вышивала, ничего не делала, как, собственно, вам и говорила. Но вот вчера у меня было настроение взять вязание. И вот, собственно, сделала первые 32 ряда на новом платочке. Начала я с черного цвета, как, в принципе, делаю и всегда. Нужно дойти до определенного ряда, и там буду делать уже переход на другой цвет. Единственное, я вяжу на спицах под номером 2. Но данные платки двухцветные я вязала на 2,5. Где эти спицы, честно, найти не могу. Я все перерыла, нет этих спиц, осталась только двойка, тройка, 3,5, четверка. Не вижу я, без понятия, куда их положила, немножко расстроена этим, но пришлось вязать на двойке. Просто единственное, я делаю петли посвободнее, стараюсь, по крайней мере, чтобы было все ровненько, все хорошо. Вроде визуально смотрю, ряды все нормальные, а вот на просвет кажется, что это все не очень ровно. Но это обманчиво, после стирки тем более это выпрямится. Ну что, у меня есть в запасе где-то 1,5 часа, я хочу поваляться, повязать, насладиться своим временем и поеду дальше работать. Я никуда не поехала, осталась дома, потому что через час нас показывает, что в нашу сторону идет очень сильная гроза, и моей маме даже пришло СМС-предупреждение о том, что будет град, будет гроза, молнии, сильный ветер, все такое, в общем, весь комплект. И будьте осторожны и все такое. Я позвонила Владу, предупредила. Он сказал оставаться дома, и, собственно, я никуда не поехала. Это значит, что я могу сесть за вышивку, заняться делами, возможно, вечером сделать даже шарлотку. Конечно, для меня это, наверное, хорошая новость, что за эти несколько дней я сейчас могу немного отдохнуть, но, с другой стороны, конечно, хотелось бы подзаработать, поэтому у меня смешанные чувства. Но это ладно, давайте с вами сядем за вышивку, и, собственно, я вам показываю, на каком моменте я остановилась. Моя последняя красавица завершена, вы видите все еще, правда, без макияжа, но вы видите ее с очень красивым украшением на голове. И у меня радость, что я наконец-таки завершила последнюю сложную часть, а дальше у меня осталось очень много полукреста на заднем фоне. Собственно, я потихоньку перехожу на него. Вроде бы просто, но там небольшой разброс. Но на это грех жаловаться, поэтому буду просто стараться вышивать. Я хочу сейчас вышить, наверное, крестиков 400 и перейти к вязанию. Хочу очень сильно уделить время платочку. Главное мне вот вышить то, что я должна была вышить за 2 дня, это получается 400 крестиков, и потом я уже буду спокойна, что все нормально, я уделила время этим японкам и могу приступить к чему-нибудь еще. Ну что, удачной мне вышивки, я буду садиться за работу и смотреть всякие видосики, которые у меня скопились. Мы с вами еще увидимся. Люблю смотреть на небо, оно очень красивое. Смотрите, какое объемное облако у нас тут. А вот с другой стороны, собственно, та гроза, которая на нас движется. Через 30 минут будет жесть. Ну, судя по тому, что показывают. Вот. А пока вот. Хелфи тут переживает. Красиво. Мне было скучно, и делать особо ничего не хотелось, поэтому я связала мышь из остатков пряжи. Взяла старый моточек из-под платочка, если кто помнит, вязала такой. И вот сделала мышку. Хелфи. Ой, не фокусируется. Иди лови. Ну что уж такой ленивый. Давай. Давай. Чья мышка? Как тебе, мышка? Попик. Иди лови. Лови, мышь.
поймал. Вот что значит кот-рукодельница, у нее даже мыши вязаные. Халфи что-то увидел за окном. Я надеюсь, вы успели рассмотреть его задние ножки. Меня это каждый раз умиляет. Всем ку-ку. Сегодня 21 число, суббота. Я сегодня отдыхаю, но утром ездила в стоматологию. У меня смешанные чувства, потому как я съездила. У меня сейчас очень болят зубы. Честно, снимать не хотела, думаю, сделаю завтра или послезавтра, потому что настроение было не очень. Давно я не рассказывала о своих зубах, потому что не ездила. Я должна была попасть к 2 специалистам. Первый специалист, она мне вела лечение именно по челюсти, а второй специалист это ортодонт, это то есть брекеты, восстановление прикуса. И вот сегодня я должна была попасть и к тому одновременно. Все получилось, все посмотрели, все хорошо, и было принято решение пойти на снижение. Что такое снижение? У меня на задних зубах огромные насадки, которые помогают челюсть держать в нормальном положении, чтобы ничего не болело и все такое. Но у меня огромные щели между зубов, из-за этого я не могу нормально есть. То есть мне приходится очень долго жевать, а потом с брекета все выковыривать, но это ладно. И у меня были огромные щели, особенно было с правой стороны, с левой стороны еще более-менее. Но все равно как бы зубы вообще не встречались, я их не чувствовала. То есть между ними было постоянно какое-то расстояние. Но сейчас, после того, как приняли решение, пойти на снижение, мои вот эти огромные насадки на зубах подпилили и сказали теперь носить резинки, чего я очень не хочу. Что такое резинки? Резинки – это тяга, которая цепляется за брекеты и тянет зубы к определенному положению. И если у вас зуб находится не в ряду, а где-то вообще сбоку или снизу, в общем, далеко, чем другие зубы, на него надевают резинку и вытягивают его наверх. Надеюсь, вы меня поняли. Ну, собственно, мне сказали носить резинки. Почему я этим не очень довольна? Потому что теперь, чтобы мне поесть, мне надо их снять. После того, как поем, надо почистить зубы или прополоскать рот и надеть их заново. И если вы смотрите на экран, вы можете их заметить невооруженным глазом. Но сейчас покажу поближе. Вот они, эти резинки. Вот щель, про которую я вам говорила. Вот. Теперь зубы вытягивают, чтобы у меня зубы сомкнулись. Здесь вот так. Вон большие насадки, про которые я вам говорю. И теперь зубы выравнивать, чтобы они были на одном уровне. Сейчас очень болят зубы, потому что на нижнем ряду у меня заменили проволоку. И я приехала, быстро поела, потому что понимала, что сейчас будет жесть. И не прогадала. У меня очень болят зубы. Поэтому настроение так себе. Да и с резинками как-то не очень. Сейчас вот идет Халфи. Сейчас вот идет мода на эти брекеты. Не совсем понимаю эту моду. Кто-то ставит себе имитацию, кто-то реально идет заниматься зубами. Не, ну это как бы молодцы. Круто. Наоборот, похвально, то, что решили заняться. Но всеобщую моду, например, когда мне говорят, что типа моя дочь не хочет снимать брекет, потому что она так привыкла, ей так нравится, и это модно. Я, например, дико страдаю от этих брекетов, мне очень неудобно, особенно если я в гостях, и мы начинаем есть, и у меня какой-нибудь кусок мяса застрянет где-нибудь на брекетах, или петрушка намотается так, что ее вообще не вытащить. У меня, конечно, есть такие маленькие ёршики для чистки зубов,
но как бы все равно очень неловко. Я понимаю, что это естественно, у меня идет лечение, это можно понять, но если, допустим, в общепите, иногда на меня очень дико смотрят, и это напрягает. Я-то все понимаю, но не все окружение поймет, потому что для кого-то это противно, для кого-то не противно. Ну и плюс после того, как меняют проволоку, у меня очень болят зубы, я ничего не могу поесть. Мне совершенно не нравится моя улыбка, поэтому очень редко теперь у меня бывают фотографии. Потому что мне не нравится. Допустим, когда зуб меняет свое местоположение, замочек начинает царапать губу, у меня бывают ранки, это очень больно, кушать тоже затруднительно, десна чешутся, болят, в общем. Не понимаю я эту моду. По мне, так это какое-то добровольное истязание. Ну, я, конечно, шучу, это чисто мое мнение, но правда, я мечтаю о том дне, когда мое лечение закончится, я все сниму, и мне не будет так больно. Что моя челюсть будет функционировать нормально, что даже отсутствие сустава не будет влиять на мое состояние. Давно не рассказывала вам о зубах, поэтому решила поделиться. Настроение не очень. Сижу, смотрю всякие видосики. Вот сейчас про Тима Бертона посмотрела. Вот так вот пожаловалась вам. Ну ладно, пройдем мы это. Но к этим резинкам надо привыкнуть. В общем, увидимся. Всем куку, сегодня 22 число, у меня сегодня такой, наверное, ленивый, размеренный день. Утром я очень хорошо повышивала, сделала 512 крестиков. Потом я повязала где-то, наверное, 2 часа, а потом меня сильно поклонило сон, и я думала, ну, у нас сегодня воскресенье, почему бы не поспать. В общем, я подремала, встала и собралась с делами. И, собственно, вы видите результат моей работы. Здесь у нас варится картошка, потом она будет обжариваться вместе с чесночком. Это очень вкусно. Если добавить еще петрушку или укропчик, это вообще бомба. Тут у нас патиссоны с кабачком, морковью и луком. Здесь еще вторая партия. В общем, я сейчас занимаюсь. Я это все буду тушить, потом добавлю чеснок, зелень, посмотрим, может какие-то специи у меня есть. И буду все это измельчать в блендере. В общем, делаю а-ля кабачковую икру с патиссонами. Увидела рецепт и вот занимаюсь. Я надеюсь, что у меня получится. Делаю первый раз. А так вообще рецепт вроде легкий, вкусный. С хлебушком, самое оно. Все, в принципе, легко. Кабачки, патиссоны тушатся с морковью и луком. Закидывается в измельчитель. Прокручивается несколько раз. Можно сюда добавить чеснок, можно туда добавить чеснок. И все, можно уже перекладывать в контейнер, как удобно. И кушать с хлебушком в холодном или в теплом виде. Можно куда-то добавлять, можно так есть. В общем, легко и просто. Ну что, я продолжу готовить. Мне надо уже помешать. И следить за картошкой. Надо пенку оттуда убрать. Все, я побежала. Девочки, я это сделала. Посмотрите, сколько у меня получилось. Вот такой вот контейнер. Извиняюсь за беспорядок, я еще не прибиралась. Я сейчас попробовала. Это так вкусно. Я прям балдею. Она похожа на покупную, но без кислинки, то есть без уксуса и так далее. Видела там разные рецепты. Я ничего и не добавляла, кроме как вот томатной пасты и чеснока, и укропчик. Обалдеть, просто я сейчас с удовольствием наверну с чаечком и пойду отдыхать. Угадайте, кто наконец взял себя в руки и постирал хотя бы один платок. Да, это я. Вот растянула его. Будет сохнуть и посмотрим, нуждается ли он потом в термообработке. Ну, мне кажется, да. Хотя, кто его знает. Ну, узор растянулся, но это пока просто влажность. А так, конечно, классно выглядит узор такой. Правда, мне тут мешает один хулигашка, который пытается постоянно сюда залезть и показать, что я неправильно все разложила. Надеюсь, он этого делать не будет. Все, будем ждать полного высыхания. У меня пока вот такая система сушки. Другого ничего не придумала. Ну и не показывала вам платочек, он у меня немного подрос.
вот такого вот размера. Сейчас буду, да. Сейчас буду садиться за вязание. Вечером оставляю вышивку. И вот, наверное, маркер сейчас повешу, чтобы показывать вам потом свои продвижения. Ну, до смены цвета тут далеко, хотя моточек похудел. Но будем стараться дальше. Очень хорошо идет, мне прям нравится, кайфую. Но надо, конечно, больше времени уделять, не отвлекаться по-хорошему, чтобы все было по плану. Вот. Нравится мне его щупать, эта пряжа вообще обалденная. Надо будет еще такое заказать, конечно, она классная. Она в меру колючая, очень нежная и, кстати, очень быстро высыхает. Класс. Ну что, давайте я буду вешать маркер и приступать к вязанию. Я прошу прощения, что все это на кровати вам показываю, но я только что его отпарила. Я взяла утюг, включила на средний режим и пар. В общем, вот что у меня получилось. Я прям слегка-слегка проводила утюгом. И вот смотрите, как он выпрямился, как он широкий стал. Края чуть-чуть закручиваются, но это не критично. Он держит свою форму. Прям посмотрите, как узор раскрылся. Растянулся. Вообще класс. Мне так нравится. Ой. Вроде у меня получилось. Остался такой небольшой объем вот в этих вот рядах. А все остальное прям выпрямилось. Очень выпрямилось. Хелфи там негодует. Вот. К утюгу не разрешаю подходить, поэтому мы выступаем. Вот как это выглядит вообще. Супер. Но здесь, кстати, я заметила, что идет линия. Цвет по номеру один и тот же. Но, видимо, разная партия. Этот более серый, этот более голубой. Но вы знаете, это в принципе не критично. Может, даже это какая-то изюминка в этом платочке. Точнее, нет, в палантине. Но мне нравится, что получилось очень красиво. На себя уже набрасывала. Вообще классный. Он воздушный, такой мягкий. Господи, мне его трогать так хочется. Он прям не могу. Он такой, ну, классный. Не колючий совсем. Ну, он прям плюшка. Вот. Пока бирочку вешать не буду. Надо будет его сфотографировать. Ну, завтра постираю другой платочек. И тоже отпарю. На этом я думаю, что пора уже закончить данное видео. Поэтому, если вы хотите поддержать мой канал в моем творчестве, информация есть внизу. А так хочу вам всем сказать огромное спасибо за просмотр. Оставляйте свои комментарии, лайки. Всем до скорых встреч, всем прекрасного настроения. Пока-пока. Да, Хелфик, ты тоже прощаешься? Да, кричи, лайки пусть ставят. Подписываются, если кто новенький. Дё.